что-то он молчит он у тебя. Еще. А ты этот самый. шумодал, убери. Здесь сейчас антенна нормальная. Что, что нормально? Антенна. Ну, тут ты, тоже ты увидишь. То есть можно нажать на 100. Ват? Ну, Вообще нельзя? М -м -м. Можно. Радиостанция. на частоте отгадайте с трех, трех кто. А, пожалуйста еще раз производится настройка проверка слушай я как бы со своего кенвода а кто я ты, Зай, ты с какого кенуда? с есу нет я со своего кенвода маленького я его просто включил проверяю что у меня все работает слушай какая же изумительная игрушка ts 50 а, понял, понял. Ты его ну, я просто людям сказал что продаю а там уж как бог пошлет чем нечем написать под рукой. Это не страшно. Я тебя позову все-таки, наверное, завтра. У меня сейчас напряженные дни идут. Послушай, вопрос такой на засыпку. У меня сейчас 10 ватт. Ты меня как слышишь? Что то ко мне пришли? А, не, ничего, ничего. Ты меня на 10 ватт как слышишь? На 100 В, ты меня слышишь? Плюс 19. Ага. здесь пробуем. Вы оператор Андрей. Да, да. Наладчик. Ага, наладчик. А у вас есть, значит, товарищ виноград. Бывает, бывает, да, Я понял. Как, кстати, с модуляцией? Ну, тот аппарат я еще не раскручивал, не знаю, где девиацию крутить. А это у меня старенький аппарат. Ага. А вы как бы, как положено, намыты, покушены. я сам на себя похож вот с этого радио ой как я люблю свою радиостанцию честно говоря отличное радио как дела а обычно это как Через две недели это хорошо. Какие трудности, разные? Ну какие? Что там с работой? Да, потихонечку идет. Потихонечку. Да. Понятно. Светлана Ивановна, а вам телефон второй не поставили? Армянская династия, она как бы свое дело знает.